Сегодня мы с вами поговорим о вторичном дожиге. Всем известно, что первичный дожиг происходит на самой поверхности дров, когда поступает кислород либо через колосник, либо через пот. Далее недогоревшие газы устремляются вверх и достигают области отбойника. Параллельно с этим через специальные каналы, которые проходят между топочной камерой и внешним корпусом, поступает дополнительная порция кислорода, которая пронизывает этот корпус, поднимается. В результате у нас повышается КПД, уменьшается расход дров, снижается выброс вредных веществ в атмосферу и уменьшается вероятность отравления угарным газом. Если при горении из дымовой трубы идет белый дым, можно сразу определить, что горение неполное. Прозрачный дым свидетельствует о полном горении, а черный – о том, что дрова сырые.